Добрый день. Продолжаю печь хлеб по книге Ришара Бертене «Свой хлеб». Сегодня я решил сделать оливковый. Ну, хоть хлеб и называется оливковый, но оливок на самом деле здесь нет. Есть, но зато есть оливковое масло. Итак, нам потребуется 500 грамм пшеничной муки и 20 грамм манной крупы. Перемешиваем их и засыпаем раскрошенные хлебопекарной дрожжи. втираем дрожжи в муку. Кроме этого, нам понадобится 320 грамм или 320 мл воды, 50 мл оливкового масла холодного отжима и 10 грамм соли. Добавляем соль и тоже хорошенечко все это перемешиваем. Ну и теперь вливаем 50 мл оливкового масла, 320 мл воды и замешиваем тесто. Тесто оно такое липкое будет, конечно, но вот собираем его в комок и затем хорошенечко вымешиваем, насыщая его кислородом. Ну вот, тесто очень мягкое, эластичное. Сейчас делаем отверстие и выкладываем вот в эту форму. При помощи скалки. Подсыпаем мукой. Делаем отверстие. Сейчас колечко это укладываем в форму и оставляем на расстойку на 1-2 часа, чтобы оно увеличилось в два раза. Ну, и чтобы хлеб не сох, накрываем его, накрываем тесто салфеточкой и включаем духовку на 250 градусов, пусть разогревается. Разогретую духовку орошаем из пульверизатора и отправляем туда наш хлеб. Выпекать будем сначала 10 минут при 220 градусах и потом еще 25 минут при 200. Ну, вот. Достаем вот такой румяный бублик у меня получился. Сейчас мы его с молочком и умнем. Ну, срезаем. корочка хрустит. Ой, красота! Ну, посмотрим, как на разрезе, как хорошо поднялся. О, такой хлеб.